Всем доброго времени суток и спокойной жизни без врагов. Меня зовут Хранитель. Сегодня ритуал полнолуния. Информация. Видео является обращением к полной луне с добрыми намерениями во благо себя. Заговор будет прочитываться вслух и усиливаться словом. Вам нужно смотреть на огонь, в центр, непрерывно. Ни на что не отвлекаемся. Заговор нужно посмотреть не менее 3 раз. Напоминаю, для эффективного энергообмена не забываем отправлять благодарности за работу. Фиксированной суммы за перевод нет и не будет. Все от вашей личной возможности. Все реквизиты под видео. Всем, кто присылает оплату, гарантирую, что лично жертвую за вас на благо. Рекомендация. Смотрите видео чистки на убывающую луну от всякой нечисти. Благодарю вас за подписку, за лайки и комментарии, за участие в развитии канала. Итак, начинаем ритуал. Сегодня я обращаюсь к тебе, полная луна, с глубоким уважением и благодарностью. Твоя величественная яркость и красота всегда приносят мне умиротворение и вдохновение. Ты – свидетель силы стихий, и твоя непередаваемая магия остается для меня источником вдохновения. Полная луна, ты связываешь меня с природой, напоминая мне о циклах жизни и времени, зла и добра. Твоя светлая сторона олицетворяет веру и надежду. Я обращаюсь к тебе с просьбой на мудрость и понимание, которое ты мне можешь предоставить. В эту ночь, когда ты являешься мне во всей своей славе, пусть мои чистые мысли будут наполнены миром и гармонией. Пусть я найду вдохновение для новых начинаний и силы преодолевать любые трудности. Помоги мне сохранить связь с природой и Вселенной, чтобы мне заботиться о моих близких, стремиться к познанию и совершенствованию себя. Спасибо, полная луна, за твой вечный свет и влияние, который оставляет мне надежду и веру в будущее. Я ценю твое присутствие на небосклоне и возможностью воспользоваться моментом полнолуния во благо себя, чтобы подумать о моем присутствии в этой удивительной вселенной. Иду в будущее через бесконечность. На полнолуние светло и ярко. В воде все секреты звезд увижу. Под сиянием луны ночи волшебной дарами своими не обижу. Под светом луны тайны раскрою, силы стихий в руках соберу, заговором магии пожелаю и с собой в дорогу заберу. Пусть бьется сердце в такт ритуалу, пусть магия моя сбудется, светлой силе луны загадав, здоровье и достаток прибудется. На полнолуние ночь таинственная настанет, под светом луны тайны души откроются. Пусть магия этой ночи нам силы подарит. Желанию печати огня закроется. Да будет так, так и будет. Истинно. Я нахожусь в местах своей силы на реке Черемшан, на моей родине моих предков. Всем спасибо за внимание. Ритуал я буду заканчивать самостоятельно. Всем спокойной жизни без врагов. До новых встреч!